Девочки, когда тебе чуть за 20, счастье это тратить на уборку максимум 15 минут вместо часа. А этот моющий пылесос 3 в одном как раз для этого. Объемные резервуары рассчитаны на 200 квадратных метров. Не надо прерываться и чистить их посреди уборки. Работает в турборежиме 30 минут, а в эко 40. Пылесос одновременно моет, пылесосит, собирает жидкий мусор. Да-да, даже лужица. Отлично справляется с волосами и шерстью. Мощная турбощетка тянет его вперед, мне вообще ничего делать не нужно. Дневной валик помогает убрать вдоль стены мебели, никаких грязных полос у плинтусов. У меня на уборку двухкомнатной квартиры ушло всего 10 минут, и все без этих длинных запутывающих проводов. А еще у него есть функция самоочистки. Поставил и готово. Голосовой помощник подскажет, когда процесс завершится и останется только слить грязную воду.